меня жизнь подневольную, заберите меня от седого. Так утром спать совсем не дают, а с петухами криком громким поднимают и голышом на людях руками махать заставляют. А после лежанку по-особливому застилать требуют, а мне не в мочь, я ведь свой-то дома-то и не закидывал. А сержантские начальники все кругом ходят, все подгоняют, злые, да? Ну так это куда ни шло. А туды ходить по-особливому учат. Ну, чтоб шаг-шаг все компании шли. А кто не в шаг идет, назад вертают, ругают нещадно. И дабы другим неповадно было, наряд вам поручают тяжкий. А еды здесь нет никакой, одно мясо. По уставу кашу мясо обзывать положено. Уже я здесь и измучился с ходьбой в компании. Все глазенки мы липучие под залил. А сержант начальский иноходца меня прозвал. И каждый день со мной на плацу свое удовольствие справлять. А ребята здесь все позеленели. Хоть волком вой, ну не различишь никого в козёлой-то одежке-то. А, и сапоги мне достались дюжи великие. И хромаю я теперь на обе ноженьки. Милый дедушка, ну забери ты меня от этого. Тут, оказывается, на кухне работать надо. Испужался я так. А старшина утешать, ничего говорить, работа интересная говорить, работа творческая. Тут на кухне поэт как раз один. Люблю тарелок звон в купеле, люблю я испарение жирлижево, люблю я с носа бота звонкие капели и речи дивные из уст соседа ближнего. На бедный меня туда плошки мыть поставили и ушли, а кады пришли. Мне от лохани и не разогнуться ужу. Только к утру ребята разогнули плашмя на пол, да по седалищу, всем взводом в сапогах. Массаж, говорят. А Господь Бог, видать, озазлился на меня за то, что избухало, я плохо бахаю. Дождитесь часто и посылать и начальников с большими звездочками. И все на мою головушку. Ну все, уже кончаю. А то тучки на небе появились. И мой фингал, что сержант оставил, совсем он не дрожевывает. Писать темно. При солнышке-то времечко совсем нету теперь. Внучок твой, Ванька Жуков. А, пьес. Гармонику ему продай, и деньги сюда пришли. Дюжа здесь чайно, сметанка вкусная.